Здравствуйте, с вами Катя Рабская. Мы будем сегодня делать... Ну, мы не будем лепку продолжать. Кто это спросит? Мы будем, знаете, что делать? Простите, не обращайте внимания. Эм, мы будем делать пирожки. Как говорили, это не вот эти стаканчики, которые... Как... А, вы не знаете, наверное. Ладно, это не вот эти стаканчики такие. У меня есть лепка другая. В виде этого. Это самое лучшее. Вы бы купили. Оно и мигает, и пирожки делает, и делает вот отражки. Ну, и мы приступим. Раскатаем из вот этого. Кружок покажу, а потом лепешку. И это будет пирожок. Погнали. Удачного вам просмотра. Приветики. Как я говорила, я вам слеплю вот такую. Ой, извините, вот такую. Опять зелененькую. И приступим, угадайте, каким делом Ой. Конечно, вот эти пирожки кругляшком делаются Вы увидите, как это прекрасно Вы сами должны купить а, Вы должны купить такую дырявую, где открывается И там такая кружочка, раз, берешь, открываешь и тоненькая Посмотрите, это очень прекрасно Для людей, кто любит лепку Я прожествуюсь этим Я просто прожествуюсь. Вот я видела, что так делали в некоторых фильмах. И они назвали это э, заголовок в пирожки. В Кстати, мы делаем лучшие пирожки в мире. И так как я тоже лучше леплю, я также назову. Эм, вы можете не сомневаться, что пирожки у меня будут не такие уж вкусные. Кто соображает вообще. Это я не вам простите. Просто что тут вообще люди. Простите. Я вот пока два пирожка слеплю. Подождите секундочку, я все слеплю и вам покажу по очереди. Смотрите, я слеплю два тонких пирожка и два толстых. Если вы хотите толстые, так вы можете это посмотреть. Вот так. Вы не надо раскатать полностью кружок, вы лучше, не надо полностью кружок, вы лучше сделайте так, чтобы одно было чуть-чуть потолстей, чем другое, чем как я делала. Смотрите, у вас, вот вы вырезали, ну не такое здоровенное, вы думаете, если вы думаете. Оно немного такое, нормальное. Видите, тоньше, толще. Мне надо такое же еще второе сделать. Тогда я смогу еще разукрасить, ой, не разукрасить, а нарисовать, а, где карандаш, вот таким карандашком. Я вам покажу, как а, отпечатки красиво делаются. И то эти отпечатки очень прикольные. Как я говорила, что ну, лепка и отпечатки это одно и то же, только отпечатки это мы отпечатываем. Как я и говорила, подождите. Видите, вы просто такую толстенькую раскатаете не так тонко. Потрясите. Раз, два. Вы вначале вот эти кусочки возьмите все в руками вот так. Раз, вы не отцепляйте сразу. Вот, я начала, а закончить я плохо. Секундочку, я постараюсь нормально подождите. Если вы любите лепить пирожки, так их еще надо карандашом сделать как-нибудь. Так, раз, делала, раз, делала, раз, делала, раз, делала. Видите, если вы любите пирожки, так надо им придать вкус. Вкус любой, какой вы захотите. У нас еще много пластилина. Может, я еще э, два толстеньких сделаю. Давай. Нет, хотя не буду. Мне нравится. Я лучше буду им придавать вкус. Разукрасила, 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 разукрасила. Я придам вкус. Секундочку. Первому вкус предала супер. Второму вкус предала супер. Третьему вкус предала супер. И четвертому вкус предала супер. Представляю вам показ. Промотаем. Так что вот, смотрите. Первый у нас был вот этот. Я нарисовала сердечки, и палочки везде. И тот и одет а, сердечки, и палочки толстому. Тут нарисовала тоненькому вот звезды, снежинку тоненькому. Потом я нарисовала тоненькому опять везде много точ везде полоски и точечки. И последнему я нарисовала улыбку и вот так раскатала карандашом и и прыжки такие типа и вот если вы хотите положить их вы можете их пожарить и покрасить это отличная мысль нам не хватает пятой пятая это будет толстая пожалуй сделаем секундочку вы знаете когда вы сильно нажимаете отпечаток есть но это завтра Тревоги не будет. Я могу как-нибудь. Я сниму вначале. Я целый час это трудилась, даже карандашом не помогло. Но зато вытащил, но он кривой. А этому ему вкус придадим. Вот так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Точка! Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Точка. Равно 14 И огромная точка. Вот. Вы придали своим булочкам вкус. И так вы порадуйтесь за них сами. Что булочки вкусно готовятся. Особенно, когда есть вкусные. Положите их в листок бумажки. Какой-нибудь я тоже положу. Подождите. Он сойдет из отеля, если вам дали вот такой листочек. Но на большом не сойдет. Вот такой. Опа, а вы знали, что это очень плохо. Плохо. Я разъединю два часа. Ничего. Первенький, второенький, третенький, четвертенький и пятый. Все. И вы подпишите булочки. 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 Все. Вот ваши булочки видите готовы. Заходите еще на мой сайт, смотрите много интересных видео. Всем пока-пока. Удачи вам тоже. Вы, надеюсь, тоже. Сделайте 5 таких прекрасных. Все, всем пока-пока. Пока. пока. пока.